Ну, конечно, позитивно, что не только создавали моменты и забивали. В играх, которые мы проиграли дома, тоже было достаточно моментов. Но сегодня их создали много, забили два, могли больше, но главное, что не пропустили. Я думаю, очень важно. К сожалению, в конце игры потеряли концентрацию. Но, наверное, это из-за усталости и пропустили несколько контратак. Но для нас важно сыграть на ноли. Наверное, сегодня мы этого достигли. Сегодня Андрей Ярмоленко демонстрировал такие уровни самовидданности, как будто он играет в Лизе Чемпионов. Трохи не счастлив ему забить гол. Как вы думаете, треба забить и прорвать? Только что прорывать. Я вижу и все видят, что сейчас, да и раньше, Андрей всегда старался работать на команду. Просто иногда действительно его беспокоила травма спины, и он не мог отдаваться на 100%. Сегодня тем более он был капитан, и он вел за собой команду, не только он, но и защитники, полузащитники, все старались сегодня быть лидерами на поле, и из-за этого, наверное, вся команда победила. Ви дуже любите, коли постійно питають про Циганкова, але він кожного матча або забиває, або віддає передачу. Наскільки в взагалі рівнем конкуренції зараз на фланг? Я не только на флангах, везде. Я доволен уровнем конкуренции и вижу, во всех играх ребята отдают все, что у них есть. Цыганков, я приводил пример, для того, чтобы забить, там нужно оказаться. И сколько моментов сегодня он создал. Он оказывается там, где забивают мячи, и это очень важно. Наверное, сейчас действительно есть хорошая конкуренция в этих позициях. И кто сильнее на сегодняшний день, тот и играет.